Так жизнь скучна, когда парения нет. С детства смешной классика совет. Трудно сказать, зачем природе это, что мы друг друга сживаем со света. Будет ли счастье, если покоряться? Это всегда нужно признаться. Смирение и борьба всегда взаимосвязаны. Этим мы каждому развитию обязаны. Правильней жить, как самопреодоление, себя победить, свои сомнения. Часто мы лидерам качества приписываем, которые им просто немыслимы. Так говорят, видишь в другом только лишь то, что в характере и твоем. Когда же ты чист душой и сознанием, лишь наслаждаешься мирозданием.